Здравствуйте, мои подписчики, здравствуйте, гости моего канала. С вами я, Алла, и сегодня мы смотрим общий расклад, какая женщина сама выйдет с вами на связь. Итак, кто у меня впервые на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии и выбирайте свой вариант. Это будет первый, это будет второй. Пока выбираете, напомню, что это общий расклад. Не воспринимайте его как истину в последней инстанции, потому что это расклад для 1000 людей. Воспринимайте его как подсказки от Вселенной. Если же вы хотите помощь конкретно по своей личной ситуации, обращайтесь ко мне за личным гаданием, и мы разберем конкретно вас, вашу женщину и вашу ситуацию. Мои контакты на экране, пишите мне в WhatsApp, Viber или Telegram. Итак, переходим к общему раскладу и смотрим сигнификатор варианта. Девятка пентаклей. В первом варианте пойдет речь о женщине, которая является постоянной спутницей жизни. Это может быть официальная жена или гражданская жена. Но сейчас между вами какая-то затянувшаяся ситуация, связанная с финансами, либо с какими-то другими материальными благами. Это может быть все, что угодно. Так как расклад общий, то у каждого из вас это будет какая-то своя собственная история. У кого-то это будут связаны ссоры с вашей зарплатой. У кого-то это будет связано, например, с тем, что у вас нет квартиры. Может быть, вы арендуете квартиру, либо живете у родственников. У кого-то это могут быть ссоры, связанные с тем, что вы свои деньги, большую часть, отдаете, например, в бывшую семью. Может быть, много отдаете денег на алименты, или вы очень любите своих детей и много им отдаете денег, потому что много что-то им дарите, покупаете. У кого-то может быть ситуация сейчас с проблемой в бизнесе, может быть, рухнул бизнес или какие-то проблемы сейчас, нет денег в бизнесе. Может быть, только туда отдаете больше, чем получаете. В общем, больше связаны ваши ссоры с финансами, может быть, даже наследство. Что-то вот в этом формате. То есть, ребят, если ваша проблема связана с изменой, то первый вариант вам не подойдет, потому что здесь нет темы измен. Здесь есть тема денег, каких-то материальных благ. На самом деле, в первом варианте отношения очень сильно портятся как раз вот из-за вопросов, связанных с работой, с финансами, с какими-то возможностями. Может быть, вы сейчас без работы, мужчина. Или какие-то у вас подработки непостоянные. Или, может быть, ваши отношения начали портиться, когда у вас начались проблемы с финансами. То есть вы начали очень сильно ссориться на эту тему, и отношения дали трещину. На сейчас карты показывают, что в отношениях есть какая-то глубокая трещина, связанная с финансами. Да, вы вроде бы как и не расстались окончательно, но между вами не то чтобы черная кошка пробежала. Между вами тут черный гиппопотам проскакал. Ну, то есть вы видите и вы чувствуете, как ваши отношения начинают трещать по швам, и связано это с финансами, с какими-то вот
карьерой, бизнесом. У кого-то, кстати, может отыграться, что вас нет дома, вы все время на работе. Может быть, вы загрузили себя большим количеством работы и очень мало зарабатываете. И ссоритесь вот как раз на тему того, что у вас никогда нет дома, а денег-то уже нет. И у женщины здесь уже возмущение в ваш адрес. Типа тебя никогда нет, ни любви, ни нежности, ни заботы, ни подарков. Толку с того, что ты постоянно на работе. И женщина здесь как-то так настроена достаточно воинственно. Какие у тебя чувства к мужчине из первого варианта? Ну, смотрите, чувства, в принципе, есть. Нельзя сказать, что женщина прям такая, знаете, вот вся меркантильная и думает только про деньги. Знаете как, чувства есть, но такое ощущение, что вы уже очень долго и много мусолите вот эту финансовую тему. И ничего не меняется. Не знаю, может быть, мужчина здесь говорит про то, что ну подожди, там, ну дай мне больше времени, там как бы мне нужно там то-то и то-то решить. Такое ощущение, что женщина здесь уже ждет, результатов все нет и нет. И как-то у женщины здесь начинает падать уважение к мужчине. Но при этом, при всем, сказать, что она вас не любит, так тоже нельзя сказать. Здесь скорее идет разочарование в собственных надеждах на мужчину. Так, твои мысли о перспективе. Ну, ее эта история достала. Здесь вплоть до того, что женщина будет куда-то уезжать на работу, на какие-то заработки. Смотрите, здесь про то, что я тебя, конечно, люблю, но толку с этого. Как бы одной любовью сыт не будешь. Здесь про это. Здесь может отыграться, что женщина планирует уехать за границу на подработку. Или уехать в другой город. Ну, типа, если ты не можешь, ну, так тогда придется мне самой себе давать то, что вот я думала получить от тебя. Ты хочешь быть вместе? Ребят, ну вы знаете, тут 50 на 50. Здесь женщина хочет с вами поговорить о том, что ей так надоело. Типа, я не хочу с тобой прощаться, как бы я тебя люблю, ты мне нужен, но мне надоело ждать. Или ты как-то шевелишься, вот что-то вот с этим связано. Я не знаю, что она от вас хочет, это расклад общий. Тут каждый из вас, вот если у вас резонирует этот общий расклад, то вы и так знаете, что чем она недовольна. Здесь про то, что она будет ставить вам какие-то претензии и как бы давай наконец-то мы проговорим эту тему, чтобы ее больше не подымать. Потому что чувства у меня к тебе есть, но терпеть уже так дальше я тоже не хочу и не могу. Здесь женщина долго уже ждет каких-то изменений со стороны мужчины. По сути, ребят, если здесь мужчина выровняет свое финансовое положение, может быть, мужчина не работает здесь сейчас, не знаю. Может быть, ленится, может быть, он не может найти постоянную работу, может быть, надо рискнуть, выйти из зоны комфорта. То есть тут вариантов целая куча, потому что расклад общий. Здесь суть в том, что если мужчина улучшит свое финансовое положение, вы помиритесь, и все будет хорошо в ваших отношениях. Где женщина хочет от мужчины стабильности финансовой,
подарка, внимания и заботы о себе. Так что, единички, вот такой вот получился для вас расклад. Кто себя узнал, отпишитесь в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. А мы переходим ко второму варианту и смотрим, что у нас там покажут карты. Так, тут какие-то отношения на работе. Здесь какая-то ваша коллега, либо клиентка, либо вы ее клиент. Вот она, королева чаш. Здесь женщина за вами наблюдает. Здесь такая, знаете, тайная поклонница. Здесь женщина, которая мужчина очень симпатичен, очень вызывает у него прям такой, знаете, ажиотаж, типа вау. Но она такая, знаете, как лисичка. Вот такая вот она по характеру, по поведению, вот такая лиса. Здесь женщина не может понять ваше намерение и ваше поведение. Такое ощущение, знаете, вот как будто мужчина проявлялся, может быть, мужчина здесь приглашал ее куда-то. У кого-то даже отыграется, что здесь был секс. Но потом резко почему-то мужчина охладел. Так как расклад общий, то у кого-то будет, что вы куда-то ходили, например, там в кафе, в ресторан, куда-то в город, и потом мужчина охладел. Во всяком случае, женщина так это поняла. У кого-то отыграется, что здесь был секс, и потом женщина восприняла, что мужчина как-то потерял к ней интерес. И здесь женщину-то очень, конечно, так болезненно затронула, разочаровала. А насколько мужчина действительно потерял интерес, или это ей показалось? Да нет, мужчина не потерял интерес, просто... Ну, просто как бы мужчина понял, что женщина никуда не денется, и как-то так успокоился. Ну, грубо говоря, понял, что о, я ей тоже нужен. Ну, как-то расслабился. И плюс к прочему, здесь про то, что у этой женщины есть какой-то еще хвост. Значит, смотрите, расклад общий, поэтому у кого-то отыграется, что у нее есть гражданский муж. У кого-то отыграется, что у нее есть просто мужчина, с которым она не живет. То есть, с одной стороны, здесь вы можете понимать, что женщина классная, с ней прикольно, но у нее кто-то есть. И да, она могла говорить о том, что да, у меня с ним ничего серьезного нет. И карты это показывают, что это не муж. Это может быть какой-то, не знаю, там, залетный мужчина, грубо говоря, да? И она как бы, знаете, как не совсем уверена в том, что она нужна вам. Поэтому тому мужчине она как бы красный свет пока тоже не дает, потому что с вами тут какая-то история неясная. Как-то вот мужчина из второго варианта, он здесь не определился, нужна ему эта женщина или не нужна. Да, она ему нравится. Но вот как-то такое, знаете, вот у мужчины здесь сомнения.
А женщина видит эти сомнения и тоже как бы сомневается. Ну, типа, вот стоит ли мне расставаться с тем, со своим мужчиной, потому что, ну, этот как бы меня не особо выбирает. Хорошо, и что ты будешь делать? Какие у тебя чувства вообще к мужчине? Ну, слушайте, она готова с тем мужчиной расстаться ради этого, ради, ну, грубо говоря, ради вас, да? Но здесь нужно понимание того, что вы ее выбрали. Это значит, что она должна от вас почувствовать, что вы с ней определились. Она не чувствует от вас, что вы с ней определились. И по этой причине она может придерживать того второго мужчину, который у нее есть. Поэтому, если это ваша ситуация, вот она резонирует с вами из общего расклада, здесь женщине просто нужно проговорить про то, что давай ты определишься, или я, или он. То есть если вас мучит только то, что у нее там кто-то есть, то нужно просто сказать в лицо: кто-то из нас останется один. То есть я не хочу, чтобы ты сидела на двух стульях. Выбирай. Вот если будет такой откровенный разговор со стороны мужчины, то женщина здесь определенно выберет вас. Она откажется от того мужчины. Но здесь нужен этот разговор. Знаете, как бы женщина здесь думает про это, как вот поговорить с вами, но ей хотелось бы от вас, чтобы вы как-то начали эту беседу. Она думает про то, как вас вывести на этот разговор по поводу ее вторых отношений, по поводу того, что давай мы определимся, кто мы друг другу, что я готова расстаться с тем, но я хочу понимать от тебя, что мы с тобой в паре, что мы не просто с тобой любовники, а мы с тобой в паре. Я твоя женщина. Так что, двоечки, тут надо, чтобы вы сами этот разговор затеяли. Это для тех, вот у кого этот расклад резонирует. Так что вот так, думайте. На этом все. Кому понравился расклад, кто себя узнал в общем раскладе, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Напоминаю, что я астролог, таролог и психолог. Вы можете ко мне обратиться как за психологической консультацией, так и за гаданием на таро, так и за астрологическим прогнозом. Ко мне можно обращаться абсолютно с любой темой, с любыми вопросами. Пишите мне, задавайте вопросы в Telegram, WhatsApp или Viber. И я помогу вам разобраться в вашей ситуации. Кто-то писал мне в комментариях, что ну, Таро не всегда может помочь. Ну хорошо, Таро не всегда может помочь, но психология точно всегда поможет. Поэтому Таро нам подсказывает варианты, мысли, чувства женщины, ее возможные действия, а психология поможет подкорректировать уже ваши действия, ваше мировоззрение, ваши ошибки, ваши страхи. И все это вместе поможет вам выстроить правильно ваши дальнейшие действия и ваше отношение к женщине. Поэтому, кому необходима помощь, обращайтесь ко мне за личной консультацией и личным гаданием. Общее гадание воспринимайте как подсказки от Вселенной, но точно не как истину в последней инстанции, потому что общие расклады для тысячи мужчин на YouTube. Поэтому просьба об этом не забывать. На этом всем хорошего вечера, всем хорошего дня, кому как, и всем пока.